Добрый день, дорогие зрители нашего канала. Рад представить вашему вниманию обзор кованого декоративного подсвечника, который по совместительству сразу является вешалкой для набора, для мангалов, для э, барбекю, для камина. Вещь не только декоративная, то есть выполнена в винтажном стиле. Каждый элемент загнут вручную, это не заводская сборка, абсолютно ручная. Каждая железочка прокована. Важным моментом, обращаю внимание, что даже щипцы, они выполнены из специальной стали, закованные. То есть не те щипцы, которые вы нажмете, они сразу согнутся у вас, а металл после того, как вы его сжимаете и разжимаете, он возвращается в исходное состояние и не гнется. Покрыт жаропрочной краской, выдерживающей до 1000 градусов. Поэтому его можно вполне спокойно эксплуатировать и вешать. Данная вещь может дополнить как интерьер ваш в домашнем, около домашнего красивого камина, так и быть полностью функциональной вещью. Содержит 5 элементов. Это сама подставка подсвечник, кочерга, щипцы, совок и шкребок. Для того, чтобы можно было счистить прилипшую гарь, копоть к дну печи или мангала или барбекю. Каждый листочек, видите, как вырезан аккуратненько. Стоит все устойчиво абсолютно, ничего не шатается. Вещь тяжелая. Прут кочерги и лопатки 11-миллиметровый. Ручки выполнены и элементы, которые сделаны с помощью вращения, выполнены из 14-миллиметрового кубика. Вот, поэтому можете приобретать спокойно данное изделие. Оно носит не только декоративный, но и полностью рабочий функционал. Наш кузнец сделал это специально с любовью для вашего дома. На подсвечнике можно поставить свечки. Свечки горят, есть фотографии приложенные, где показано, как он выглядит именно с горящими свечками. Всем всего доброго, спасибо большое за внимание.